Приняли в работу 6 прекрасных стульев. У них у всех ножки шатаются. У одного, как вы видите, спинка отвалилась. А у этого стула сложная поклейка. Здесь вот так вот выломалась ножка. И на этих стульях всех нам нужно поменять ткань, так как ткань уже пора менять. Если вам нужен будет ремонт стульев, обращайтесь, с удовольствием поможем.